весна, заброшенный холодильный парк на западе, когда-то крупнейшая холодильная база города, заброшена после бегства владельца с деньгами, место отдаленное, местность открытая, легко оборонять. В прошлой жизни его захватила банда, стала одной из крупнейших баз выживших. В этой жизни он мой. Нашел сторожа, сразу выложил 20 тысяч наличными, сказал, хочу снять на полмесяца для оформления квеста ужасов. Без договора, просто ключи. Глядя на толстую пачку купюр, старик улыбнулся, что зубы выпадут. Без слов отдал ключи. Получив ключи сразу, я запер ворота. Вошел в огромный подземный холодильник, хоть заброшен 2 года, но на глубине 10 метров здесь холодно и влажно. Площадь около 3000 квадратных метров, высота 8 метров. Система сканирует пространство. Мысленно произнес. Сканирование завершено. Обнаружено полузакрытое подземное пространство. Условия для убежища. Активировать якорь пространства. После якорения это пространство станет перевалочной базой. Вы сможете мысленно переносить припасы сюда или выпускать из системного пространства. Заиграть место готово. Теперь заполнить его. Поехал на крупнейший оптовый рынок города. Безумная закупка припасов. Мои покупки взбудоражили весь рынок. Таинственный юноша закупает опт как будто опт. Даже администрация заметила. Но я подготовил версию. Сказал им, это для нескольких крупных шахт в горах. Годовой запас припасов. Скоро дороги закроют. Надо запастись за эти дни. В эпоху, когда деньги решают все. Если денег хватает, любая отмазка сойдет. Кто-то поможет прикрыть. Ночь опустилась. Первая партия грузовиков ехала на западную базу. Когда рабочие разгрузились и ушли, я снова запер ворота. Огромный холодильник заполнен припасами, как горы. Подошел к 5-метровой горе риса. Приложил ладонь к нижнему мешку забрать. 50 тонн риса мгновенно исчезли в воздухе. Закрыл глаза сознания в системе. В бесконечном белом пространстве 50 тонн риса спокойно парят в воздухе, сохраняя форму штабеля. Здесь время остановлено даже через 100 лет. Рис останется свежим восхитительно. Не сдержал тихого крика. Это чувство поглотить все, контролировать все просто опьяняет. Но это только начало. При минус 60 без источника тепла. Еда станет твердым камнем. Купил через друзей 10 тысяч тонн угля, дизель, солнечные панели и генераторы. Еще 7 дней. Я не только накоплю в холодильнике еды на 10 жизней, но и превращу его в крепость, которую не разрушит ядерная бомба. В этот момент пришло сообщение от Цин Цин. Фотография. На ней она со старшекурсником Чен Сюэм в дорогом французском ресторане. Бедный братик, выгнанный из дома. Ест, наверное, лапшу быстрого приготовления. А мы со старшим празднуем новую жизнь. Если сейчас на коленях попросишь, может, дам кусок хлеба. Я посмотрел на экран, насмешливая улыбка на губах. Ешьте, ешьте побольше. Это ваш последний ужин, который можно назвать человеческим. Ответил 2 словами. Оденьтесь теплее, заблокировал и выключил телефон. Стою на подвесной галерее 2-го этажа. Десятки рабочих, как муравьи, трудятся в чреве стального зверя. Вот требования, не слишком ли? Говорит Лао Хэй, самый крутой подрядчик в городе. Глядя на подробный чертеж, Лао Хэй с запором на лице. 57 метров авиационного аэрогеля для теплоизоляции. Плюс 2 подкладки из 20 мм бронестали. Это от атомной бомбы или от Годзиллы? И вентиляцию всю заделать. Оставить 2 с ядерно-химической фильтрацией. Лао Хэй вытер пот со лба. Брат, это недешево. Деньги на счету. 5 миллионов предоплата. 3 дня на завершение. Все материалы наличные. Нет наличных, бери с других стройки. Заплачу тройную цену за разницу. Повернулся, посмотрел Лао Хэю в глаза. Одно правило. Не спрашивай, зачем не фотографируй. Не постишь в соцсети. После еще 2 миллиона за молчание. Кадык Лао Хэя дернулся. 7 миллионов. Это его прибыль за 2 года. Ладно, босс, ты мой отец. Раз так щедр. Я Лао Хэй даю слово. Если за 3 дня не сдам, оторву голову. Будешь играть в футбол. Глядя на воодушевленного Лао Хэя, я спокоен. Создаю не просто убежище, а независимую экосистему вне апокалипсиса. Подошел в угол. Там лежит партия особого груза. Огромные ящики вскрытые. Внутри черный металлический блеск. Это необычная сталь. А достал по особым каналам генераторы электрических сетей и военное противоударное стекло. В начале апокалипсиса. Страшнее не зомби. А люди, когда голод и холод превращают людей в зверей, обычные двери как бумага перед толпой. Система «Забери все материалы». Размести по чертежу с точной корректировкой. Пока рабочие на обеде. Я коснулся тяжелого противоударного стекла. Десятки тонн груза мгновенно исчезли. Под точным управлением системы идеально встали в световые окна на крыше. Последний грузовик уехал. Огромные ворота медленно закрылись. Стою в центре стальной крепости. Глядя на горы припасов, мало еще очень мало. Посмотрел на телефон. Остаток меньше 500 тысяч. Легальные покупки исчерпаны. Теперь карнавал бесплатного шопинга. 2 часа ночи логистический центр Дунган. Крупнейший центр импорта-экспорта города. Десятки тысяч контейнеров, как кубики в порту. Внутри элитные товары со всего мира. За ночь я опустошил половину дорогих складов. Пока мозг не заболел, предупреждение перерасхода ментальной силы. С сожалением пришлось остановиться, готовясь уйти. Вдруг рев двигателей нарушил тишину ночи. Черные внедорожники влетели в порт. Остановились у скрытого склада. Дверь открылась, вышли. Дюжина татуированных. Лысый главарь орет на подчиненных грузить. Быстрее! Дракон сказал грузу вести сегодня. Сверху слетят плотно. На ящиках знак опасности. Закрыл глаза. Включил дальнее сканирование системы. Результат сканирования. Тросил, взрывчатка, детонаторы, аммиачная селитра, оружие. Сердце замерло. Это база крупнейшей банды. Хэйша контрабанда. Глядя на тротил, который взорвет не только зомби, но и укрепления. Я облизнул губы. Это подарок с доставкой. С этой взрывчаткой у меня последний козырь. Раз встретил, то извините. Тихо, используя особенность системы, обошел склад сзади. Приложил руку к тонкой стальной стене. Это расстояние в радиусе забора системы. Система, захватив всю взрывчатку в складе. Грузчики внутри только моргнули. Тяжелые ящики внезапно исчезли. Воздух застыл. Дюжина бандитов застыла в позе. Держа воздух. Таращась. Черт, где ящики? Призраки, дракон, беда. Груз исчез, весь исчез. Лысый главарь прибежал. Глядя на пустой склад, лицо от гнева к ужасу, к недоумению. Кто это сделал? Вылезай! Выхватил пистолет. Махает в воздухе безумно. А я уже использовал суматоху, перелез через стену порта. Исчез в ночи. Обратный отсчет 24 часа. Последний день, город все еще шумный. Никто не знает, это последний закат старого мира. Метеослужба объявила синее предупреждение. Завтра температура упадет на 10-15 градусов. Всем наплевать. Максимум надеть теплые кальсоны. Я не выходил. В крепости на западе последняя проверка. Все двери и окна заварены. Остался единственный главный вход. Открыл телефон.
Последний раз посмотрел соцсети. Цзин-Цин час назад запостила. Хоть зима придет, но сердце теплое. Спасибо старшему за сюрприз. Будущее светлое. Некоторые пусть усидят со своими деньгами. Я засмеялся невероятно радостно. Поставил лайк. Написал комментарий. Наслаждайся последним ветром. Скоро он станет очень горячим. В этот момент за окном мелкий дождь внезапно прекратился. Затем градина размером с мяч для пинг-понга тяжело ударила в противоударное стекло.